何 Подожди, я тебя не вижу сейчас. <laughs> Что, Спеша, <классные такие? смех> классно, это же твой, я главное зашел в гримерку, костюма не было. Чем Велька пришла ко мне, и вышел. Это ты, Не, Нет, как раз как тут как-то спереди великоватый немного, не знаю почему. Без цены, без танцев, поделитесь, я пришел для этого, чтобы пришли. Ну, вообще, идея была хорошая для меня. Не знаю, что скажет Франциску Францисту, если танцоры. Ну, кстати, хочу сказать спасибо огромное. Вы знаете, я не могу разуметь, что когда из наших хореографов э, доверяют поработать со мной. Мне иногда кажется, что это наказание. А в этот раз мне показалось, что наказали вообще всех. И Франциску, и его прекрасных парней, которые приехали из Лондона, и всех наших танцоров. Ну, нормально, ребята, справились. За что им огромное спасибо. На самом деле, мы хотели год назад Уже, сейчас мы его поэтому и сделали. Нормально, да? Все? А ты бы так сидит, что шесть на рубле тысячи. Надо выключить за мобильник. Я думала, ты налезайте. Ну что ж, может, ты разыгнаешь за ты участь в пятом сезоне, как кофейник, як я что уже так справа пришла. Як, вы не против? понимаешь, я ведь объективно к тебе отношусь, поэтому я понимаю, что я расту понемножку в танцах. Поэтому я хочу участвовать в Танцу все 25. И прямо сейчас я хочу обратиться ко всем детям, кому сейчас один-два года. Бойтесь меня, я ваш соперник. Что думают про Наш неимоверный перформанс нашей профессии, ты готовый? Резыкнешь, если будет? Нет, но у меня нет выбора. Правильно ты, дорогая. Таких дорогой. Владимир, точно на тебе. Ну я так залупал, что я вам скажу. <реклама> я, честно, я не знал, как можно переплюнуть зайца в твоем исполнении. Но а сегодня это получилось. А? знаю, что меня волнует, что вы с Сиской выглядели одинаково круто, но ты устал меньше. Спасибо, Влад. Ну, ты же меня опыт. Снимаю шляпу. Вот ту, розовую. А, да. Спасибо. Чего ты? Вы знаете, я считаю, что все-таки по праву сидит Циска здесь. Сколько танцовщиков было на сцене, а я смотрела только на него и Димасика. Но Димасик не конкуренция. Да. Безусловно. И я помню, что я обещала клинический финал, так вот, ребята, за меня, за мои слова вы ответили. Браво. Спасибо. Ну, тут не дам, я тебя, как мой, вас Олексею Игоревичу, что вы скажете? Здесь прозвучало очень много шуток, и я думаю, еще будут звучать. А я хочу сказать серьезные вещи. Я хочу сказать, Дима, что ты чудесный актер. Ты бросаешься в огонь, в воду, ты прыгаешь с любой высоты, ты вращаешься, ты танцуешь, ты разговариваешь, ты, над... ты радуешь своим весельям. ты блестящий актер, и сегодня доказал, что ты Классный танцы очень. Спасибо, Сычка. Я, Я никогда не думал! Я никогда не думал, что Сычка будет конкурент. Спасибо огромное. Вы знаете, вы сказали такие теплые слова. Они такие даже пафосные мне показалось немного. Будет такие приятные вдвойне такие. И в конце, мне кажется, не хватало одной штучки. вот так сделаю. У Франциско. Ти отримав насолоди, танцюючи з нашим епатажним е, е, танцівником, з моїм е, ведучим. Щиро е, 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 е. кажучи, я насолоджувався кожному як хореограф. Я люблю працювати з важким матеріалом. Я сподівався іншого від Діми. Він дуже музикальний, ритмічний. Я його намагався випродав, але він раніше від мене. Я не управлял себя сам, так что мы все я хочу всем подякувати, уклоняйтесь и идите к нам в нашу зеркаль. Я помню це все життя. Франциско, спасибо тебе огромное. Ты взял эту тяжелую ношу в моем лице и ты, по-моему, на мой взгляд, очень даже удачно донес сюда. Я, во всяком случае, этот танец буду помнить всегда. И я обещаю тебе, каждую пятницу, в любой день, даже когда не будет эфира, Я буду танц танцювати. А Бачиш, тепер про твій скат фіна саме Хоча всі наші судді на відміну впоралися з цим непростим завданням. Давайте ж подивимося, як вони звикали до своєї нової ролі.